Добрый день, друзья. Не хотела гулять, приехала, сходила в магазин, пообедала, отдохнула. Время 3:30, я вышла гулять. Думаю, ладно, немножко похожу, пойду. Вроде устала, пришла. Вроде небо такое мрачное. Вот такое небо дождливое. А дождя пока нет. Взяла зонтик с собой. И думаю, ладно, немножко похожу. Пришла и минут 5, наверное, вздремнула. Внук бегает туда-сюда. А я глаза закрою, лежу, прикидываюсь, как будто сплю. Я просто так вздремнула. А он бегает, ему общаться надо со мной. Ничего не готовила. Еда есть, надо все доедать. Завтра надо какой-то новый суп варить, не знаю. Купила в магазине отбивные. Купила для супа мясо. Ну, что-нибудь приготовлю. Ну, еда еще второе есть, надо доедать. И овощи натушенные, и перец фаршированный. Надо еще на завтра хватит. Я вчера съела, сегодня съела, зять ел. Дочка, не знаю, ела, нет. Конечно, вкусно, со сметаной прекрасно. Вот они, голубушки, гуляют. Что-то ищут кушать, наверное. Нет у меня ничего, дорогие. Неожиданно собралась, не собиралась. Подруга позвонила из нашего дома, говорит: Нина, ты пойдешь гулять? А я говорю, не знаю. Я говорю, я пришла, устала, не хочется. А вдруг решила, собралась и пошла. Моментальное решение. Раз, оделась быстренько. А на улице ветра нет, очень тихо, несмотря на то, что небо такое. Очень тихо, ветра нет. Было написано с утра 14 градусов, но и с утра тоже было, когда я утром выходила, было тоже так тепло. Ну ладно, друзья, всем здоровья, прекрасных выходных, чудесной погоды, счастья, здоровья, любви, благополучия, мира на земле. Всех обнимаю, люблю. Пока.